Михаил Юрьевич Лермонтов. Листок. Новый листок оторвался от ветки родимой. И в степь укатился жестокой бурей гонимой. Сосох и увял он от холода, зноя и горя. И вот, наконец, накатился до Черного моря. У Черного моря хинара стоит молодая. С ней шепчется ветер, зеленые ветви лаская. На ветвях зеленых качаются райские птицы. Поют они песни про славу морской царь-девицы. И странник прижался у божьей чинары высокой. Приют она время молит с тоской глубокой. И так говорит он, я бедный листочек дубовый. До срока созрел я и вырос в отчизне суровой. Один без цели по свету ношусь давно я. Сосок я весенец, увял я без сна и покоя. Прими же пришельцем из листьев своих изумрудных. Немало я знаю рассказов, мудреных и чудных. На что мне тебя, отвечает молодая чинара. Ты пылен и желт, и сна моим свежим не пара. Ты много видал, да к чему мне твои небылицы? Мой слух утомили давно уж райские птицы. Иди себе дальше, странник.